Друзья, вот хочу продемонстрировать дребезг воздуховода. Дорога у нас неровная, сейчас покажу, вот как такая вся в ямках. Соответственно, по такой дороге мы слышим шум, дребезжание. Это скорее дребезжит именно правый воздуховод вон в том колодце. То есть путем ощупывания он был пойман, этот скрип, источник этого скрипа. Поэтому будем пытаться снимать воздуховод и, соответственно, думать, что с ним сделать, чтобы он не шумел. Чтобы снять без вреда вот этот воздуховод, я включил обдув на третье положение, ну, чтобы он прогрелся. На улице у нас сегодня что-то подморозило, поэтому теплый воздух и согреваем пластик. Снимается он как бы в два этапа. Сначала вот эти поворотные жалюзи выдергиваются, и затем сам корпус воздуховода. В чем причина скрипа, я особо понять не могу. Видимо, как-то при деформациях на ямах воздуховод отдает именно вот в это сочленение. По идее, там подложен поролон, но может быть он где-то чуточку не контачит. Надо снять и посмотреть. Так, вроде все прогрелось, начинаем разбирать. Просто берем руками и тянем на себя. Вот верхняя рамка и жалюзи сняты. То есть осталось вывести из зацепления вот этот ободок. Для этого нам потребуется ножик или отвертка. Дальше берем отвертку и поддеваем вот этот внутренний поворотный ободок. Возможно, он даже скрипит. Так. Вот вставляем отвертку, вот эту вот верхнюю защелочку, он чуть сжимается, и тянем на себя. Вот такой ободочек. Просто ходит, получается, вот по этим металлическим защелкам. Далее я хочу снять вот эту рамку, ну само вот это посадочное гнездо, и расправить вот этот поролон, где она соприкасается непосредственно с воздуховодом, потому что вот снизу он выступает, а сверху что-то там непонятное. И вот, как видно, вот эта рамка чуточку люфтит. Возможно, это и является причиной, ну, источником скрипа. В процессе езды, когда раздается вот этот скрип, я прижимаю воздуховод вот здесь пальцем, и скрип пропадает. Поэтому хочу чем-то обмотать вот эту рамку и вставить на место плотно. Ну и попробовать, соответственно, какой будет результат. Исчезнет скрип или нет. Если скрип не пропадет, значит будем дальше смотреть сам воздуховод. Хотя к воздуховоду можно подлезть снизу из-под бардачка. Вроде бы там ничего с ним не соприкасается. То есть единственное, что трется, это вот это. В общем, будем разбирать и пробовать. Вот это я уже вытащил, но сейчас более подробно покажу на видео. Здесь есть несколько защелочек. Вот она сверху и вот эти вот по бокам. Отщелкивается довольно легко. Подлазим туда отверткой вот так, а сверху можно сверху запихнуть вот здесь вот отверточку. Ну, в общем, они отщелкиваются и просто тянем сюда. Как видим, обычная пластиковая рамка, которая как раз и может дребезжать. Вот здесь я сейчас по скотчу как раз таки обмотаю тканью, чтобы все это не скрипело вот в этой рамке. Ну и место соприкосновения с воздуховодом. Сам воздуховод я вот сейчас шатаю, он тоже в одном месте, получается, соприкасается с торпедо. Это находится в районе вот здесь бардачка где-то. Значит, и туда что-нибудь подложим.
Ну и, соответственно, посмотрим, какой будет результат. Суть доработки у нас свелась к банальному. Вот сюда сверху под воздуховод я запихнул кусок поролона, чтобы ничего не гремело, ну, вообще стало все в распор и не гремело. А сам воздуховод я уже обмотал вот этим всем известным нам карпетом, чтобы он прям в упор все стал в свое место и нигде не соприкасался пластик с пластиком. И вот как раз вот эта вот кромка воздуховода, которая не обработана поролоном, соприкасалась именно, ну, с мягкой кромкой вот этой части. И все, собираем все на место. Осталось вот эти расправить лишние выступающие части и запихнуть все с небольшим усилием. Внешняя рамка вставлена. Отсюда вот войлок я убрал, чтобы ничего не было видно. Но он в любом случае накроется еще вот этой хромированной накладочкой. Уже даже на этом этапе видно, что ничего не вращается вот эта вот внешняя рамка и не люфтит. Ну а дальше собираем в обратной последовательности. Вставляем вот эту рамку согласно вот пазам и защелкиваем жалюзи. Единственное, наверное, даже на этом этапе вот сюда надо тоже добавить чего-нибудь, какого-нибудь антискрипа. Поскольку это будет... Да, это у нас будет вращаться, но чтобы крутилось, чуть-чуть добавим тоненький слой. Жалюзи вставлены. В принципе, все крутится. Единственное, стало, ну, за счет того, что я подложил много материала, немного потуже. Но нам особо и не надо направить вниз да на себя. И осталось ставить вот эту декоративную накладочку. Она просто защелкивается. Единственное, вот, ну, вот этими отверстиями, то есть проемами, где жалюзи, а здесь вот просто она защелкивается. Все собрано в обратной последовательности. Лишние торчащие материалы убраны. Воздуховод, в принципе, как и был, все работает. Если надо в эту сторону или вниз. Так закрыто, так открыто. Осталось проехаться по той же самой дороге, что мы ехали сюда. Ну и проверить, как будет. Будет ли хоть какой-нибудь эффект и результат. Сейчас специально даже не буду включать печку, ну, чтобы пластик был холодный. И посмотрим, что из этого получится. Поехали. Приехали мы на ту же самую дорогу. Сейчас музыку приглушу и будем проводить тест. Дорога у нас вот вся в таких мелких ямках, в котором мы ехали. И всегда вот на этом битом асфальте воздуховод начинал скрипеть. Печка у нас отключена. Ну, то есть отдув. Пока скрипов с правой стороны никаких нет. Соответственно, доедем вон до туда, до полевой дороги, чтобы уже 100% быть уверенным в результате. Той же самой мы дороге, она вся в ямках. От воздуховода, ну и вообще с правой стороны салона никаких скрипов нет. Вот этот битый асфальт, по которому мы ехали, в салоне у нас
Тишина. Едем в натяжку на второй передаче специально, когда раздавалась вибрация и скрип. Проезжаем даже вот такие ямы. Воздуховод не шумит. В общем, результатом я доволен. Ну и проделанной работой на цель как бы наша достигнута. Поэтому рекомендую, если у кого-то такая же проблема, раздаются какие-то скрипы и шумы с правой части салона, помимо скрежета омывательного бачка, есть еще вот такая причина, это правый воздуховод. Ну, возможно, может, какие-то и остальные воздуховоды, принцип разбора у них одинаково. У меня именно скрипел только правый крайний воздуховод. Скрип устранили, в салоне тишина. Поэтому я доволен. Всем спасибо за внимание. Как бы по всем ямам проехался, везде у нас тишина. Но сейчас музыка работает. По-любому будет тихо.